Пока заплаты пенные латают, разорванные швы песка, я наблюдаю свысока, как волны головы ломают. Высоцкий Галичев, я слышу хрип и смертный стон, и ярость, что не уцелели. Еще бы взять такой разгон, набраться сил, пробить заслон и голову сломать у цели. Я сочувствую слегка погибшим, но издалека. А ветер снова гребни рвет, и гривы пенные ерошит. Волна барьера не возьмет, ей кто-то ноги подсечет. И рухнет взмыленная лошадь, и посочувствует слегка погибшей ей издалека. Придет и мой черед во след, мне дует в спину, гонят к краю. В душе предчувствие, как бред, что надлоблю себе хребет и тоже голову сломаю. И посочувствуют слегка погибшему издалека. Так многие сидят в веках, на берегах, и наблюдают внимательно и зорко, как другие рядом на камнях. Хребты и головы ломают, они сочувствуют слегка погибшим. Но издалека, но в сумерках морского дна, в глубинах тайных кашалотьев, родится и взойдет одна неимоверная волна, и наблюдающих поглотит. Я посочувствую слегка погибшим, но издалека. Бессмертия нет, и пусть. На кой оно бессмертие? Короткий жизни путь с задачей соразмерти. Признаем, поумнев, ведь шает и железо. Бесстрашие, вот что мне потребно до зареза. Из всех известных чувств, сегодня ставши старше, я главного хочу полнейшего бесстрашия. Перед пустой доской неведомого завтра, перед слепой тоской внезапного инфаркта, перед тупым судьей, который лжи поверит, и перед злой статьей, разносной, перед фонтаном артогня, громилую с кастетом и мчащим на меня грузовиком без света. Бессмертие мертвецам, им медики навеки, пусть прахом без конца блаженствуют вовеки. О, жизнь, светись, шути, играй в граненых призмах. Забудь, что на пути возникнет некий призрак. Кто сталкивался с ним лицом к лицу, тот знает. Бесстрашие живым бессмертие заменяет. Кирсанов. Судьбы и надо оказать сопротивление. Врагам! И в смертной схватке с целым морем бед борьбой покончить с ними. Это так у Пастернака. Великий князь К.Р. перевел так. Что выше для души? Терпеть прощи и стрелы яростного рока? Или на море бедствия, ополчившись, борьбой покончить с ним и умереть? Уснуть, уснуть, не более. Уснуть и видеть сны? Какие сны? В том смертном сне приснятся, когда покров земного чувства снят. А у Набокова, когда освободимся от шелухи сует, кто б стал терпеть судьбы насмешки и обиды, презрение гордых, притеснение сильных, любви напрасной боль и спесь властителей,
Но более всего насмешки недостойных над достойным, когда так просто сводят все концы один удар кинжала. Кто б согласился под ношей жизненной плестись, когда бы неизвестность после смерти? Боязнь страны, откуда ни один не возвращался. Так быть или не быть? Быть или не быть? Ну, так всех нас в трусов превращает мысль. Так вянет, как цветок, решимость наша в бесплодии умственного тупика. А у Набокова так важные глубокие затеи меняют направление и теряют название действий. Сосед ученый Галилея был Галилея не глупее. Он знал, что вертится земля, но у него была семья. Спасибо! Спасибо!